Здорово, народ. Нет, народ, температура 80 это не норма. Если ваша карта перегревается, то контакт ГПУ с радиатором нарушен, никакой Undervolt его не восстановит. Подготовь карту или AD профи. Еще в сентябре 2023 года я просил разработчика MSI Afterburner добавить эту функцию. И вот, настал день обновления не только софта для Undervolt и разгона, но и твоих знаний. Да, MSI Afterburner обновился с выходом 5000 линейки от NVIDIA, и теперь любая обезьяна сможет настроить разгон или Undervolt на своей карте, ничего не считая и вообще не понимая никаких процессов. Теперь ваш профиль будет работать стабильнее, эффективнее, а настройка и подгонка под разные игры будет проходить намного быстрее. Начнем, пожалуй. Открываем сайт MSI Afterburner и скачиваем последнюю бету, либо по ссылке в описании. В новом обновлении мы можем блокировать максимальную рабочую частоту двойным нажатием клавиши L и изменять напряжение, двигая значение Core Clock, не перестраивая каждый раз график и не двигая туда-сюда его отдельные составляющие. То была инфа для старичков, а теперь для новичков. MSI Afterburner имеет разные скины и возможность автоматического применения настроек при запуске. Включение этой опции выполнено в виде кнопки с логотипом Windows. Во время настройки твой ПК может перезагрузиться или даже зависнуть. Но если эта опция включена, а настройки некорректные, зажмите клавишу Ctrl при запуске системы, и MSI Afterburner сбросит текущие настройки. Откройте настройки MSI Afterburner и включите оверлей с индикацией рабочей частоты графического процессора. Либо скачайте и установите любое приложение для мониторинга GPU, Z, HW, Info и так далее. Нам нужно любое приложение, которое покажет нам рабочую частоту графического процессора. Затем запускайте свою игру, в которой собираетесь настраивать, либо Superposition. Последний удобен тем, что он быстро запускается и даже частоту показывает. Но это не значит, что тот профиль, который вы сделаете в Superposition, подойдет для любой игры. Возможно, его придется скорректировать. Если вы пользуетесь для мониторинга оверлеем, то, открыв тест или игру, просто запоминаете рабочую частоту. А если вы пользуетесь программами мониторинга, то снова закрываете либо игру, либо тест и смотрите уже рабочую частоту в логах этих программ мониторинга. Когда мы узнали частоту, открываем редактор кривой в приложении MSI Afterburner. Ищем точку пересечения нашей частоты с напряжением на кривой и выделяем ее. Вы также можете выделить точку немножко с большей частотой, тогда производительность в вашей игре или тесте увеличится. Выделив точку, нажмите 2 раза клавишу L, а затем примените настройки. А если вы выделите точку с меньшей частотой, то тогда производительность уменьшится, но вместе с ней уменьшится и потребляемая мощность, и температура видеокарты. Теперь мы зафиксировали производительность и можем изменять напряжение с помощью ползунка Core Clock. Положительное значение уменьшает напряжение. Двигая ползунок туда-сюда, мы по-разному будем изменять напряжение. Самый страшный сценарий при большом значении – это перезагрузка компьютера. Чаще всего игра будет просто подвисать, либо вылетать с ошибкой. Поэтому вводите любое число, например 100, жмите «Применить настройки» и открывайте свою игру или тест. Процесс тонкой настройки очень простой. Если игра работает, мы просто увеличиваем это значение. И когда она перестанет, немножко откатываемся и фиксируем результат. Вот твой идеальный Undervolt для твоей GPU и для этого теста или для твоей игры. Возможно, в какой-то другой игре придется немножко подстроить, но процесс простой и ты уже знаешь, как это сделать. Другие интересные видео про обслуживание и эксперименты с видеокартами ждут ваших просмотров и комментариев. Подписывайтесь на наш канал и оставляйте ваши реакции. Удачи вам и хорошего настроения. Всем пока!